Добрый день, друзья! С вами снова Сергей, и я рад приветствовать вас на моем канале. Сегодня суббота, а значит время рубрики «Беседы у камина». Тему для сегодняшней беседы я подобрал новогоднюю. Завтра, 31 декабря, Новый год. И знаете, ребят, меня заинтересовала эта тема. А почему мы стали праздновать Новый год 1 января? То есть 31 на 1. Зачем мы ставим елку? Зачем мы ее наряжаем? И знаете, ребят, а кто такие вообще Дед Мороз со Снегурочкой? Что это за персонажи? Откуда они взялись? Меня забеспокоило это. Я решил поинтересоваться. И знаете, почитал очень много интересного и решил рассказать это вам. Вообще, первое упоминание именно о 1 января, как о начале Нового года, идет еще с 46 года до нашей эры. Юлий Цезарь издал указ о том, что 1 января будет являться начало Нового года. Почему? Потому что в Риме с 1 числа вступал в свои полномочия, то есть новый консул. То есть он избирался, и вот именно с 1 января он вступал в свои полномочия. И было издано, что новый консул, Новый год. То есть с 1 января начинался Новый год. В дальнейшем, как таковых упоминаний о новом году нету. И уже какие-то более интересные подробные моменты мы встречаем, это уже во время правления Петра I. То есть до Петра в России точнее, было две даты, когда вот Новый год наступал. Это было, скажем, светские или по-простому народный праздник и церковный. То есть по церковному Новый год начинался с 1 марта, а по светскому с 1 сентября. Потому что вообще данная дата, она является из византийского календаря. То есть окончание всех там уборочных работ, то есть люди собрали урожай и готовятся к Новому году. Вполне логично. 1 сентября у нас это именно как ознаменовало начало Нового года. И вот уже при Петре Петр издал указ, то есть все мы знаем, что Петр очень любил Европу, много времени там проводил, посещал ее. И вот перенял именно у европейцев, потому что они уже давно были на юлианском календаре, а именно по юлианскому календарю Новый год празднуется 1 января, потому что, как я уже сказал, это ввел Юлий Цезарь. И вот он именно перенял оттуда, что 1 числа, 1 января празднуется Новый год. И издал указ, что с этого момента празднуем, и нужно украшать свои дома, то есть не внутри, как сейчас делаем мы, а понаружи, то есть украшение домов, и именно не деревьев, а забора, ворот, еловыми и можжевеловыми ветками. И при этом, то есть именно в сам праздник нужно стрелять из пушек, из мушкетов, то есть из какого-либо вида оружия, либо что-либо, создавать эффект фейерверков на наши рамки. После Петра, когда Петр умер, это все начало сходить на нет, и просто иногда в питейных, то есть в тавернах можно было увидеть, что у них на крышах стоят елки, то есть это как раз таки символизировало то есть празднование Нового года, что нужно было какую-то еловую или можжевеловую ветвь или дерево поставить. И, кстати, с тех времен, ребят, тоже интересный такой момент, появилось выражение елки-палки. То есть такое, знаете, досадное выражение, то есть досада вызывает. Почему? Потому что эти елки, когда ставили на крыше, они со временем, то есть они целый год стояли. Потом со временем они осыпались и превращались в палки. Это выражение елки-палки, то есть именно пошло оно оттуда. В дальнейшем Новый год сошел на нет, и Екатерина еще пыталась как-то возобновить эти традиции, но у нее ничего не получилось. И уже как таковое, именно уже по историческим фактам, Новый год снова именно елка, все такое, вернулся к нам в 1840 году. То есть с этого времени Новый год снова о нем заговорили. До 1920 года. Потому что с этого времени Новый год и ставить елку стало просто под запретом.
То есть наша власть сказала: нет, ребят, это они посчитали, что это бесовщина, что это вообще, то есть буржуазные какие-то там всякие выпендрёж, назовем это простому. То есть это все вообще очень плохо, этого делать нельзя. И 15 лет, ребят, 15 лет у нас вообще Новый год никак не ставили, вообще елки не праздновали, ничего. И только уже в 1935 году Сталин издал, опять же, как бы закон, указ о том, что, ребят, надо вернуть праздник, как бы, тем более, сами помните, как раз это преддверие вот этих всех волнений, то есть, что там война на пороге, там, и все такое прочее, и, то есть, как бы решили, что людям нужно какой-то праздник, и вот именно Новый год, то есть, это елка, это сказка, то есть, детям решили дать эту сказку, и вернули. Вот с 1935 года, и вот в 1936 году была первая кремлевская елка. То есть вот именно с этого времени у нас официально стали праздновать 1 января Новый год. До этого, он был, но к нему никогда не подходили серьезно, и некоторые так и продолжали отмечать, там, кто 1 сентября, кто 1 марта. То есть как бы, не было как такового 1 января праздника Нового года. И вот с 1935 года снова он к нам вошел. Елка. Почему елка, да? Вообще, в принципе, именно вот такой процесс, именно как на наряжание елки, впервые я вот нашел такую информацию, что это было еще пошло от кельтов. Они выходили в лес, обвязывали елки, ели разноцветными тряпками, производили различные ритуалы вокруг этого дерева, как у нас говорят, хороводы водили. Вот. И уже как бы это означало отгоняли духов. Чувствуете, да, вот это вот соприкосновение, то есть у нас тоже ставим елку, наряжаем ее, как бы вот, а у кельтов это было, то есть они отгоняли духов. Вот. И как бы в Европе она вот как бы появилась именно в связи с тем, что как бы это рождественская ель, это дух Рождества, то есть в Европе это появилось очень давно, именно ставить елку на Рождество. То есть первоначально елка ставилась на Рождество. И то есть у нас елка появилась только, вот опять же, в 1840 году. В Санкт-Петербурге поставили первую елку. У себя, то есть, как бы знать, то есть, обычно, так скажем, люди не могли себе такого позволить. И вот в Санкт-Петербурге в 1840 году впервые поставили елку, то есть, именно, как бы, на Новый год, на Рождество, осуществляя вот именно, как бы, это православное. Вообще, как бы, елка в православии долго не приживалась, и вот Мартин Лютер, то есть он приспособил ее, так скажем, к православию, то есть он наконец, то есть на верхушку елки ставил вифлеемскую звезду и украшал елку саму как бы свечами, то есть, сами понимаете, тематика именно Рождества. И вот у нас с 1840 года как бы елка начала потихоньку, помаленьку как бы приживаться в дома обычных людей. То есть и раньше ее причем украшали не так, как сейчас. Раньше это была еда, то есть это были различные там яблоки, конфеты, сахар, то есть кто на что гораздо. То есть именно украшали какой-то пищей, там, едой. Вот. Почему перестали? То есть вроде, да, так же красивее, но, ребят, в стране в итоге голод был, как бы все помните, война, все, и в итоге как бы просто у людей еды не было, чтобы украшать елку. Вот. Поэтому перешли на различные игрушки, там, фантики, просто как бы, чтобы хоть как-то сохранить вот этот дух Рождества, дух Нового года. Значит, по поводу самого Деда Мороза. Вот это вот интересная, кстати, очень информация, ребят. Дед Мороз вообще, в принципе, впервые у нас появился в начале 20 века. В 1903 или 1905 году первое идет упоминание про Деда Мороза. Кто он такой? Откуда он вообще взялся? Вообще, прародитель Деда Мороза, вот если смотреть как бы глубже, являлся старец Севера, его называли. Это был языческий бог, как языческое божество, причем очень такое нехорошее, я бы так сказал. То есть он был такой же дед, то есть в тулупе, с посохом и с мешком. Но в мешке были не подарки.
в мешке у него были жертвы. То есть он приходил к людям, которые провинились, то есть совершили какой-либо плохой поступок, и он этих людей наказывал. Если это был ребенок, то есть детей он забирал в этот мешок, ну, то есть забирал с собой. И вот, кстати, упоминание, первое вот именно, как вообще в принципе такое, это у Некрасова «Мороз, красный нос». Именно вот там идет про старца севера. Вот, то есть, ребят, ну понимаете, то есть раньше, точнее сейчас Дед Мороз нам приходит, давай мы там рады, подарочки, там стишок надо рассказать. А раньше, если пришел к тебе старец севера, беги, лучше беги. Вот, и как бы переиначили уже его, сделали добрым. Потому что, ну, как бы детям хочется создать сказку, дети, то есть Дед Мороз, он как бы, ну, дед, то есть возраст, а Мороз это идет именно отсылка к старцу севера. И вот он как бы до хороших детей он поощряет, ну, детей, которые плохо себя вели, как бы просто, ну, ничего не дает, ну, посохом по голове греет и все, чтобы себя хорошо вели. Снегурочка. Вот Снегурочка тоже такая интересная, так скажем, интересный персонаж. Впервые упоминание о ней у нас идет тоже в 20 веке. Островский написал сказку «Снегурочка». По-моему, в 1950 году первое упоминание пошло о Снегурочке. Вот. Но если копать глубже, то есть, как бы, ну, все мы знаем вообще, в принципе, что там тот же Елы-Пуки там, или этот Санта-Клаус, они как бы одиночки. А тут как бы у Деда Мороза есть внучка. Но на самом деле вот эта Снегурочка, а ее тогда звали Кострома, является прапрабабкой Деда Мороза. То есть она его намного старше. И вот эта Кострома, она была как масленица, языческое божество, ну как бы аграрная такая, так скажем, плодородие. И ее на Новый год сжигали, как и масленицу. Вот. Ну, сами прекрасно понимаете, да, как бы старец севера, плюс это Кострома, как-то, ну, не особо-то и праздничное настроение создадут эти два персонажа. Поэтому решили как бы их задобрить и как бы сделали Деда Мороза, который как бы дарит детям подарки, и Снегурочку, то есть как бы сделали из нее внучку Деда Мороза, которая ему во всем помогает. То есть такое приятное, то есть дети его любят, дети как бы его ждут. Вот. И вот именно официально, еще раз повторюсь, ребят, официально Новый год именно вот прям вот вошел в Россию с 1935 года. До этого вроде и праздновали, вроде не праздновали, то есть как такового серьезного отношения к этому празднику не было. Просто как бы считали, ну да, с 1 января Новый год, просто Новый год, все. Но какого-то большого празднества в этом не было. И именно с 1936 года мы начали его, в 50-х годах его сделали выходным, то есть как бы получается там эти выходные, то есть эти 10 там, ну, вообще раньше было 7 дней, вот, сейчас 10 дней, то есть именно отдыха, что позволяет нам как бы, ну, отдыхаем, то есть там как раз еще плюс Рождество, вот. Но как бы все мы знаем, например, что у католиков 25-го Рождество, но это почему? Потому что вот именно разница в календарях. Юлианский, Григорианский, плюс я говорю еще вот этот византийский календарь, то есть вот там очень-очень все сложно, то есть я когда читал, изучал, там, ой, столько заморочек с этими календарями. Вот. Ну вот, ребята, то есть теперь вы знаете, что 1 января у нас 1936 официально стал праздником. Дед Мороз был когда-то старцем севера, который наказывал детей и людей вообще, в принципе, за плохие поступки. Снегурочка это вообще языческая богиня, ну как бы аграрного, так скажем, сектора, которую сжигали. Вот. А елки, то есть получается елки у нас впервые появились только в 1840 году. И вот вообще, в принципе, в Европе, ребят, кстати, вот насчет елок, в Европе, знаете, елки вообще подвешивали к потолку. Сейчас мы ее ставим на пол, а раньше ее подвешивали к потолку, украшали ее теми же конфетами и запускали детишек, они налетали, а там, ну то есть такое, знаете, развлечение для детей было. Ее не ставили, ее вешали, и вот дети собирали конфеты и убегали. То есть, и вот такое было предназначение елки. Ну что, ребят, я вас всех поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю вам счастья, семейного благополучия, здоровья вам и вашим семьям. Желаю вам успехов во всех ваших начинаниях. Не бойтесь ничего, делайте. Как говорится, глаза боятся, руки делают.
И пусть этот год принесет вам очень много хорошего. Все-таки год собаки, это год верности. Вот. Будьте честным человеком, будьте честными людьми, честными с собой. Вот. Я всем вам желаю искренне исполнения ваших желаний. Всех с Новым годом, ребят! Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях, какие видео мне еще отснять. Жду вас в следующем году уже. И да, кстати, ребят, если вы заметили, я наконец-то поставил себе нормальную камеру с нормальным звуком. Да, теперь мы будем снимать нормальные ролики. Вот, с более-менее хорошим качеством. Итак, ребят, с Новым годом, с наступающим Рождеством. Всего вам наилучшего. Пока-пока.